Побажаємо ще раз усім нашим телеглядачам. Нагадую, що сьогодні на календарі 6 травня, п'ятниця, минулої неділі, 1 травня, ми відзначили велике світле свято Господнього Воскресіння. Ну, а тиждень після Пасхи називають світлим. Цього тижня відкриті всі брами у храмах, адже Ісус таким чином своєю смертю відкрив дорогу всьому людству до Царства Небесного. Вже у неділю ми з вами відправимо на кладовище, цвинтаря, аби пом'янути своїх померлих родичів, близьких, можливо, друзів, ну і вже починаємо готуватися до принесення. Тому що е, минулої п'ятниці ми з вами складали великодній кошик. Е, зараз будемо говорити про оформлення поминального кошику. Втім, обов'язково там має бути і великодня атрибутика паски і, звісно, великодні яйця. Ну, а от е, як же Почистити великодні яйця не в домашніх умовах, дуже швидко і легко пропоную вам дізнатися. Кажуть, що легше чистити варені яйця, які були знесені куркою мінімум 3-4 дні тому. Дуже свіжі яйця, які були знесені 1-3 дні тому, чистити важко, так як білок прилипає до шкарлупи. Втім, просто зараз перегляньте кухонний трюк, як очистити яйця швидко. І секрети, тобто зрозуміли, треба зварити яйце, бажано круто очистити полюса, верхню і нижню частину, прикластися губами до верхньої частини яйця і дути. І вуаля ваше яйце саме випаде вам у тарілку. Ну, а я вам пропоную ще один дієвий метод, чому дієвий, тому що сама ним користуюся роки, не буду казати скільки, але роки надсядь. Так, беремо варене яйце. У мене воно перепилине, тому що ем, вирішили у ці пасхальні свята урізноманітнити великодній стіл і наварити різних яєць. В принципі, цей метод підійде для будь-якого вареного яйця, чи то воно куряче, чи гусяче, чи, чи перепилине. Ем, воно має бути зварене вкруту. Ріжемо яйце навпіл. Воно, в принципі, легко ріжеться м'якеньке. Отак. Для цього нам потрібна чайна ложка, ну і дуже-дуже акуратно дістаємо яйце, не пошкоджуючи його із віршкар руки. Позбавляємо отаким. От От таким чином і яйце можна споживати зранку. Я думаю, що ці методи обов'язково стануть вам в нагоді. Далі поговоримо про яйця, великодні яйця як оберіги і витвори народного мистецтва. Ну що, за... Те нашу наступну ранкову гостю це Людмила Гандзюк, викладач економіко-технологічного технікуму Херсонського національного технічного університету, керівник гуртка музи творчості. доброго ранку, утро, Христос, Христос Воскрес поїздне воскрес. Так. Дійсно, зустрічаємося з вами у такі пасхальні свята, тому що великодень будемо відзначати 40 днів поспіль аж до вознесіння. Тому вся ця пасхальна атрибутика надзвичайно актуальна і присутствує домах. Можливо, давайте одразу познайомимося із тими шедеврами народного мистецтва, які тут представлені. А опісля ви нам розкажете, як прикрасити поминальну поминальний кошик, так Хорошо. Значить, завжди на пасху довно. Быть в доме Пасха, которая символизирует у нас воскресение христа да пасха может быть у нас как декоративная да вот, украшать пасха интерьер у нас на да. Столе. и пасха может Язова. быть у нас натуральная пасха вот ну и вот такая пасха у нас может быть и соленого теста тоже у -у -у. мини пасха значит вторым атрибутом пасхальных праздников у нас есть яйцо ну, тоже разные яйца у нас, да, яйцо, яйцо может быть вот обыкновенное, крашеное дома, да, вот, экологически чистые в луковой шелухе, это дедовский метод, ну, чтобы как-то радоваться весне, не совсем удачная, может, есть получше, вот, значит, выбираем первые листочки, которые распустились, Патрушку, моем, памятаем, моем, да, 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 моем яйца заворачиваем в использованные колготы, да, отрезаем и варим в луковые шелухе. Значит, яйца у нас могут быть окрашены и натуральными красителями, которые продаются разными цветами. И очень много сейчас и актуально украшать свой дом, выполнять композиции из э, яиц деревянных. Вот деревянные яйца у нас можем мы их расписывать красками, затем покрывать лаком и остаются они у нас надолго. Значит, яйцо у нас символизирует переход из небытия в бытие. Из яйца у нас рождается кто? Маленький цыпленок. Но этот уже подрос, а вот у нас есть такие Мне совсем помальше, да? маленькие цыпленки. Они всегда желтого цвета что символизирует приход весны, солнца, радости. И Пасха всегда ⁇ это радость. Всегда радость. Мы радуемся этому празднику. Он всегда приходит весной. Природа оживает. Естественно, жизнь продолжается. Ну, вот вы видите, всякие яйца у нас есть, значит, ну вот Я у нас... такие авангардные, так? Да, значит, у нас студенты специальности швейное производство, вот атрибут швейников. И сразу пуговиц, видно, кому належит. Да, из пуговиц, да, сделали яйцо, украсили вот такими небольшими стразиками, получились такие яйца. Значит, э, очень много всевозможно сейчас э, есть техники всевозможные, вот э, пластмассовые есть заготовки покупаем мы, да, Пенопласта яйца, да, есть. Значит, э, очень много всего невозможно перечислить. Значит, вот натуральные яйца у нас это побольше, они они натуральные, это гусиные uh -huh. яйца были, да, перед тем как мы их декорировали, мы удалили. Сделали две дырочки, удалили содержимое, промыли их, Чтобы они действительно в прокрасу, да, так? и сделали вот такие вот красивые яйца. Очень интересно, что у нас проросло из? А вот у нас всегда, я же говорю, символ а в Пасхи это тоже весна, пробуждение природы. И вот мы тоже сделали из яичной скорлупы сделали такие вот мини горшочки. Посеяли туда зерно. Вот, Она и, проросла в да, да Добавили туда землю, и проросло у нас вот да. такая вот. Э зелень. Дизайн, это да, сделали это вот, вот такой вот символ. Значит, ну вот у нас есть имитация, тоже студенты готовили. Значит, маленького цыпленка, такого яркого оранжевого, связали, украсили его, ну и внутрь, естественно. Цыпленок появляется из яйца, символ возрождения. Ну и что еще? Вот яйца, ну, тоже маленькие, Леночка показывала, перепелиные. Но мы их декорировали по-другому. Украсили вот бисером. Яйця. Ну, от просто ми тобто, технік да. дуже маса. масово тобто, використовується много технік, і символіка, да. і колористика. все це а, треба знати, треба вивчати, для того, щоб да. ваша писанка була а, не просто яйцем, а мала якийсь певний захисний код, тому що раніше а, великодніми яйцями обмінювалися а, навіть вони були як то теми. Так, да, да, так. Це об'язательно Значит, на Пасху а мало того, що ми з кожним здороваємося. С воскрес, да, мы еще обмениваемся яйцами. И если мы даем яйцо, вот человеку угощаем. Ну, особенно вот таких обездоленных нужно их угощать. Родных, близких значит, то есть мы отдаем частичку тепла, солнца, частичку здоровья, чтобы у этого человека все было прекрасно в жизни. Вот. Ну, еще яйцо у нас э, символ: вот когда мы в воскресенье будем идти на кладбище да, будем чтить память всех умерших. значит на могилку мы обязательно берем с собой тоже и кладем кусочек паски свечёной, да, яйца. Значит, некоторые вот есть поверья такие в Западной Украине, допустим, они яйца э, раскрашают и укладывают, да, разбрасывают. Некоторые просто на могиле, на могиле, mm -hmm. да. Некоторые закапывают яйца вот прямо на могиле. То есть в разных регионах разные поверья. Но дело в том, что мы в этот день все буквально и мал, и стар, да, все идем и чтим память наших наших предков. И это очень актуально, значит, праздник этот еще называют Радуница, от слова радость, род. Ну, Радуница раньше было, вот, по вере это был Бог мы радим, такой, да? потому что наши родичи да, уже да, в небес, уже на небесах. Да. да, то есть утром, вот есть такая вот притча, значит, утром мы сеем, днем плачем а вечером скачем. То есть мы не грустим о том, что наши родственники, близкие умерли, а мы просто чтим их память, ну и приносим, естественно, приносим им вот такие приношения. Ну и приносим мы это все э, кошеку. Как да. цей кошек можно оформить так, чтобы він був привлекательный для тех, кто проходит поз и хотел бы пригоститися, пом'янути наших редких, нами. Да, вот, ну, на столе вот у нас здесь есть вот такая вот корзина, да, обыкновенная корзина, плетенная, ну, для того, чтобы придать ей какой-то эстетический вид, чтобы нам было приятно, мы эту корзину украшаем. У нас впереди вот еще поминальный день, и впереди у нас еще Троица. То есть это праздники, и мы в, во время этих праздников мы пользуемся корзинами, вот. И чтобы она не выглядела так вот, ну как-то немножко Шкромно. скромно, скромно, <назвечательно> да. Мы приносим, ну свое творчество mm -hmm. украшаем эти корзины. Вот тоже есть у нас вот такая небольшая корзина, но ну, она выглядит не очень, да, привлекательно по сравнению вот с этой mm -hmm. корзиной. Это чем да. И мы сегодня, ну, постараемся эту корзину украсить. Значит, что нам для этого нужно? Нам нужна ткань, желательно ткань натуральная, натуральная, да? натуральная да, это или бортовка или мешковина, ну, ткань полотняного переплетения. Что такое переплетение? полотняное переплетение? То есть ниточка идет перпендикулярно одна другой. Значит, мы берем сантиметровую ленту, измеряем окружность нашей корзины поверх. Ну, корзины mm -hmm. могут быть большие. Вот, и это... столько? Э, не столько, mm -hmm. нет. Мы должны увеличить в полтора или в два раза, чтобы у нас... Чтобы да, Чтобы у нас получилась вот такая Татьяночка, красивая получилась. Она а не такая вот узкая, зауженная книзу. Значит... Дальше мы на ткани отмечаем, какая нам нужна ширина нашей вот такой вот оборочки, вырезаем, намечаем. Что ну, чем мы намечаем? Я так быстренько вкратце. Для этого у нас подойдет или мыло, Нет. которое мы до конца не использовали, Крайдовое. да, или мел. Вот, значит, дальше мы берем швейные иглы, нитки берем или вручную стачиваем вот допустим вот это величины вот я так зрительно покажу так сантиметр уберем значит нам мало для того чтобы вот нашу корзину чтобы обернуть было пышно да крышечком. чтобы было пышно значит мы должны с двух частей это сделать вот стачиваем между собой сшиваем края вырезаем ножницы для этого нужны вот. Дальше мы выполняем вот такую бахрому, тянем за ниточку и ниточка у нас получается такая бахрома. Нитка то есть, за ниткой да. Да. да, то есть мы мы украшаем Шерва этим, мы не обрабатываем а, никаким швом, а украшаем. Значит, мы из срезов, вот один из срезов, мы еще можем с вами взять окантовочную полоску, купить сейчас много. Какой цвет нам поход, подходит, мы можем на свой вкус ее окантовать, можем вручную, ну, а на можем на, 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 да, на швейной машине. После того, как наша спидница готова, значит наша юбочка готова, да? Значит, мы должны замерили мы длину окружности мы должны взять эластичную тесьму. Значит, эластичную тесьму мы можем взять, вот есть у нас такая специальная. Вдруг мы в следующий раз возьмем корзиночку побольше или поменьше, да, окружность. Значит, есть вот обыкновенная такая эластичная тесьма. Значит, мы что делаем? Берем длину нашей тесьмы, естественно, немножечко меньше, мы сами себя перепроверяем, да, uh -huh. чтобы она держалась свободно не было. Значит, и дальше мы стачиваем между собой кусочки тесьмы и настрачиваем. Вот я вам покажу уже, отступая от верха, настрачиваем мы на нашу заготовочку. Uh -huh. И дальше мы начинаем. Да, мы начинаем украшать. Ну, чтобы удобнее нам было украшать, мы, естественно, одеваем нашу юбочку, одеваем на корзину. Mm -hmm. Вот, Яночка, и какая у нас будет вот цветовая гамма? Вот я предлагаю или васильки, ромашки. Давайте васильки. Да, это тоже такой небесный колер. Да, мы можем. Ну, давайте прикладем, буквально за всем мало О. часу залишается. Значит, мы в таком вот порядочке. Я, может, значит, мы так. для этого используем клеевой пистолет и прикрепляем в каком нам нужно порядочке прикрепляем наши нужно подержать прикрепляем наши Цвіточки, ну, а результат буде виглядати отаким чином. Так можна я презентую, да, да, така да. наша поминальна корзинка, але ми можемо використовувати і на інші свята. Пасимо величезна Анатольовна, за те, що завітали до нас сьогодні зранку і розказали таку потрібну корисну інформацію. Я думаю, що якісь теплі слова на адресу всіх наших танглячів знайдуться. Прошу. Да, ну, Во-первых, я хочу всех выпускников школ пригласить к нам в наше учебное заведение в экономико-технологический техникам. На базе 11 класса, вот вчера был первый экзамен ЗНО, значит, у нас вступительные экзамены это математика, украинская литература, умова, и на базе 9 классов будет у нас экзамены сдавать, не только получите специальность, но научитесь вот творить красоту, потому что у нас э, целый учебный год работает кружок, и кто хочет научиться, может сэкономить и может научиться прекрасного. Хочу пожелать всем добра, здоровья, благополучия, вот таких вот светлых дней. Хорошо, что дождик в Херсоне, все омывает, свежесть такая. Ну хочу, чтобы все вы почтили память погибших. Во второй мировій війні, щоб вот. завжди в душі у вас було тепло, душевное равновесие, щоб всі були здорові і щасливі. Пасу величезна Людмила Антоніна. Ми лише доєднуємося до цих привітань. Дякуємо, шановні, що ви були сьогодні разом із нами. За, е, сьогодні у цій студії для вас працювала я Олена Юдіна за режисерським пультом Антон Коломіць. Ми вас любимо. До зустрічі.